Душа моя рвется к вам, ненаглядные любители впечатлений, как ракета в небо. Однако случилась у нас небольшая заминка. Полагаю, суток на 4, не более. А именно, мне, как сознательному охотнику за впечатлениями, поручили сопроводить группу товарищей на Братский Восток. Отметить надо, народ подобрался покладистый, можно сказать, душевный, с огоньком. Не передаем. Давайте за отличное приседание на взлетную полосу. За позитивного командира нашего корабля. А в хорошей компании, как известно, впечатление всегда ярче. Тем более, когда попадаешь в место, в котором плотность впечатлений на квадратный километр превышает все возможные ожидания. Как известно, Байконур располагается на территории Казахстана. Поэтому юртовым лагерем, установленным посреди города, тут никого не удивишь. И хотя основной целью команды «Бочки впечатлений» был космодром, мы не могли пройти мимо и не отдать должное национальному колориту. Когда заходишь в юрту, ожидаешь увидеть нечто такое. Или такое. Но в этой юрте нас ждал никто иной, как космонавт, дважды герой Советского Союза, Георгий Михайлович Гречко. Человек, отдавший большую часть жизни отечественной космонавтике. Постепенно гости прибывали. С эксклюзивными подарками нашу юрту посетил Валерий Григорьевич Корзун. Человек, который дважды побывал в космосе. Провел на орбите в общей сложности более года. 4-жды выходил в открытый космос. Такая нашивка украшает скафандры космонавтов, которые уже скоро отправятся на орбиту. Несмотря на все свои заслуги, космонавты люди очень открытые и очень общительные. Их истории можно слушать бесконечно. Ребятам бутылку с пивом нельзя, а послать банку с пивом можно, она там стекла не будет, все. И всякими правдами-неправдами, значит, я отправил эти 2 банки в космос. А кто их употреблял? Я уже сейчас не помню, я только знаю, они открыли. Из-за разности давления пиво вылетело и исчезло. Открывает банку, значит, из банки появляется такой, сразу это, давление, раз, он ртом закрывает, и, вы знаете, и съемка идет. У него так щеки надуваются, глаза вылазят, потом и вот эта пена вся. Вот так, Надо сказать, что принимали нас на высшем уровне. С напутственными словами нас посетил сам глава администрации города Байконур Александр Федорович Мезенцев. Поэтому, дорогие друзья, вот за те несколько часов пребывания здесь вы должны впитать всю мощь Советского Союза, всю мощь сегодняшней России. Потому что то, что здесь сделали люди, огромное количество людей, это не Мезенцев, это не Гречко, значит, это не Корзун, хотя замечательные люди, замечательные космонавты. Это работала система и работала идеология. Все началось с нормального военного строителя, который пришел, залез по пояс в котлован, лопатой начал строить космодром. Заправлены ракеты, конечно, не водой, и кнопку пусковую пора уже нажать. Давай-ка, друг, с тобой мы отойдем в сторонку, хотя бы улетело, не дай бог нам сливать. Я знаю, друзья, что пройдет много лет, и мир позабудет про наши труды, но в виде обломков различных ракет останутся наши следы. Но в виде обломков различных ракет останутся наши следы.
А утром после пуска не слушаются ноги. Ракета улетела, налей-ка, брат, стакан. Мы кончили работу, и нам пора до дома. Пускай теперь охрипнет товарищ Левитан. Я знаю, друзья, что пройдет много лет, и мир позабудет про наши труды, но в виде обломков различных ракет останутся наши следы. Ну, в конце концов, получилось почти Брежнев, видите? А вот смотрите, как красиво цветут тюльпаны на космодроме. Гостиницы с клопами и пыльные дороги, нам это все, дружище, пришлось испытать. Пускай газеты пишут, что мы живем как боги, а мы помнем газеты и сходим погулять. Я знаю, друзья, что пройдет много лет, и мир позабудет про наши труды, но в виде обломков различных ракет останутся наши следы. Но в виде обломков различных ракет останутся наши следы. Байконур переводится как «плодородная земля». Глядя на пустыню вокруг, так не скажешь, но когда едешь по территории космодрома, со всех сторон видны плоды героического труда военных строителей. Стартовые комплексы, монтажно-испытательные корпуса, измерительные комплексы, кислородно-азотный завод, аэродромы. Да всего не перечесть. Все это строилось в экстремальных условиях. Летом температура поднимается до плюс 45 градусов, а зимой может опуститься до минус 38. Первым пунктом нашей программы было посещение технического комплекса «Зенит». Мы сразу же отправились в монтажно-испытательный корпус, где проходила подготовку к запуску самая настоящая ракета. Эта ракета должна вывести на орбиту спутник. Но пока самого спутника на ракете не было. Мы увидели только 2 ступени. Нам уже приходилось видеть макеты ракет, но это была настоящая. Скоро на нее установят спутник, и по рельсам через ворота этого огромного ангара повезут на запуск. Поторапливаемые неутомимым Георгием Михайловичем, мы отправились дальше. Комплекс «Протон» оказался значительно больше казавшегося гигантским «Зенита». Сначала за монтажными лесами мы даже не заметили в нем ракету, а потом оказалось, что там их 2, да еще побольше, чем «Зенит». Сложно описать чувства, которые охватывают, когда понимаешь, что это не музейный экспонат, не макет, а настоящая ракета, и люди, которые сопровождают и рассказывают о ней, совсем не экскурсоводы, они собирают эту ракету. Каждая деталь заставляет задуматься и провоцирует горячие споры и обсуждения. Команде «Бочки впечатлений» было оказано высокое доверие. Нам рассказали и показали. К сожалению, то, что мы увидели, останется за кадром. И рассказывать мы тоже об этом не можем. Скажу одно. Нам предоставилась возможность заглянуть внутрь ракеты. Далее нашу команду встречали в ракетно-космической корпорации «Энергия». Корпуса «Энергии» оказались еще больше «Протона». Это настоящие верфи космического кораблестроения. Здесь нам удалось увидеть сборку ракеты на более ранней стадии. Конечно, масштабы производства поражают. Железнодорожный вагон стоит в углу пустого ангара, как забытая ребенком игрушка. Даже барокамеру для испытаний на герметичность высотой примерно с 3-этажный дом мы сразу не заметили. Но нашу команду ждали новые впечатления.
«Буран» – гордость отечественного космического кораблестроения, совершивший уникальный беспилотный полет. Теперь он охотно берет пилотов на борт. За его штурвалом наш победитель Антон и ваш покорный слуга решили поделиться своими впечатлениями. Круто. Целый буран впечатлений. Это прекрасно. Хочу сообщить вам, дислокация наша протекает гладко, в обстановке братской общности и согласия. Ходим себе, смотрим по сторонам и ни о чем не вздыхаем, кроме как об вас, многочисленные и незабвенные участники проекта «Бочка впечатлений». Так что вам зазря убиваться не советую. В другой раз на нашем месте вы сможете оказаться сами. В уникальное место забросила нас судьба. Здесь, на берегу Сырдарьи, Гагарина утвердили первым космонавтом. Здесь он посадил дерево, а за ним выросла целая аллея. И уже посажены деревья теми, кто сегодня отправился на орбиту. Вот распорядок последнего дня перед стартом. Их номера с автографами. За эту поездку мы очень много узнали о космонавтике и познакомились с реальными людьми, которые ее делают. Побывали в настоящей космической школе. Запустили каждый по собственной ракете. Никто не ожидал такого радушия и гостеприимства. Команде «Золотой бочки» разрешили провести короткую пресс-конференцию в том же зале, где еще вчера космонавты давали интервью перед стартом. Хотим сказать большое спасибо за вот эту поездку, за вот эту возможность. Возможность действительно уникальная, то есть своими руками потрогать вот это вот все. Посидеть там, где сидели космонавты, сделать то же самое. Это эксклюзив, мы себя чувствуем как уникальные люди. То есть такая возможность, она действительно предоставляется раз в жизни. Спасибо. Круто. Да, особенно старт ракеты. Антон, это космонавты. Скорее всего. Да, это вот космонавты. Сначала в это было трудно поверить, но мимо нас действительно проехали настоящие космонавты. И вот уже они сидят в ракете. Ждут, когда прозвучит одно из самых важных слов в жизни космонавта – пуск. Обратно пишу вам, разлюбезные любители впечатлений, поскольку выдалась свободная минутка. Сидим мы сейчас возле самой стартовой площадки и ждем, когда же наконец услышим заветных сопел шумный свист. А пока лишь слышно, как ветер воет в бескрайней степи. А сейчас, простите великодушно, нам пора. Впечатления ждут. Золотая бочка. В каждой бутылке бочка впечатлений.